Сегодня 20 октября и начался снег. Вот прям такие крупинки, как пенопласт. Папы, заходи домой. Сейчас зайду домой. Вот такое небо. Моя машинка! Намок. Ничего страшного. Сегодня 22 октября. Я решил посадить чеснок. Вчера было очень холодно и дождь. Сегодня потеплело. И я решил воспользоваться такой погодой. Посадить чеснок. Вот уже здесь участок вспахали культиватором. Вот я отгородил такую грядку. Сейчас камеру переведу на другую сторону. Вот, отгородила вот такую вот грядочку. Сделала черенком от лопаты такие вот ямки. И накидала туда чеснок. Примерно на глубину 10 сантиметров. Вот. Разделила, то есть, чеснок на дольки и посадила. Так у меня получилось 60 долек. Ну и все, теперь закапываю просто так вот рукой. И будем надеяться, что взойдет. Еще хочу сегодня посадить морковь под зиму. Ни разу не сажала. Хочу попробовать. Собрала свои семена и вот насыпала золы сухой. Перемешала. Здесь где-то на стакан золы 3 чайных ложки семян. Ну, примерно. Так вот перемешала равномерно. И посажу вот здесь вот дальше. Посею. Чеснок закопала. Сделала вот такие вот грядки под морковь. Рассыпала все содержимое. Вот, то есть стакан где-то с семенами. На 3 луночки. На 3 грядочки. И вот так вот легко рукой просто прикрою землей. И оставлю так до весны. Это вот будет у меня задел на 22 год уже. В этом году урожая у меня не было никакого. Ну вот попробую под зиму посадить. Что принес? Ледяная пробка. Нет воды у нас в кране сегодня, мороз. Поедет вода. 4 ноября. Уже время обед, ничего не оттаивает. Да. Вот такой сюрприз. Это где, прям в колодце было? В каком колодце? Это вот тут. Где шланг подключен. А где шланг? Ну вот Бреск. Угу, вся замерзла. Вот у нас тут кран, дом который. 0 воды. Замерз весь шланг, надо его сейчас как-то прогреть. Будем пробовать добывать воду. Без воды ни туды, ни сюды. Шланг сейчас попробуем домой затащить и прогреть. Вот затащили шланг. На печку вот так вот закинули. Печка горячая. Сейчас растает шланг. И переключим его сразу в колодец. То есть летнюю воду отключить теперь придется совсем. И в колодце в развязку воткнуть шланг. Вот уличный кран. Встречает нас с сосулькой. Вот такой вот. Тут вода всю ночь простояла. Даже не растаяла. Кран поворачивается плохо, но воды нет. Замерзло все, в общем. Такие дела. Подсоединили напрямую в колодец шланг. Возможно, на ночь убирать придется. Вот. Ну и так на улице будет валяться. Зато вода потекла в доме. Вот так примитивно воду мы провели. Вот так, вот так, вот так. В дом заходит, а тут труба слив.
Вот и вся канализационная система у нас на сегодняшний день. Тут часть шланга в доме под ванну засунули. Будет вода хотя бы теплая. И ура! Пошла вода. Отлично. Уже вечер. Вот муж убрал территорию в сарае, в гусином. Доски все вот поскладывал. Убираемся, в общем. Набрали там кучу малины. Вернее, срезанную малину в кучу. Сейчас будем жечь костер. Ванечка уже там. Главный поджигатель. Зажигалку принес. Зажигалку принес? Сюда. Положу пока. Неси деду зажигалку. Ой, я забыл. Я тебя себе. А я сейчас... Будем закрывать сезон. Прощальный костер разожгем сейчас. Да, Вань? Пора уже в город ехать. Чуть-чуть. Чуть-чуть пора. Да. Уколься чуть-чуть. Загорелась. Ура! Вань, иди сюда. С этой стороны смотри. Ой, как высоко летят. Нет, вообще не достанет. Ну, я говорил. Чего ты говорил? Вот это я деду говорил, вот это не достанет до самого неба. Да небо не достанет. Смотри, какой высокий, выше деда. Вот и нет. Красота, Саш. О, как высоко. Дым только до самого неба. Дым. Дым до неба. Костер красивый. У нас, конечно, грабли наготове, чтобы поправлять. И трава вокруг обкошенная. Тут спахано уже. Так что это безопасное занятие. Да меня достанет сейчас. Давай тоже. Классный костер. Вот я запад чуть-чуть огромный. Чуть-чуть огромный. Да. Огромный. Дед, ну я говорил. Дед, я тебе говорил. Я тебе большой будет костер. Ну я говорил, не будет большом. Не достанет до самого неба. Но все равно же высокий. Нет. Нет? Да. Еще больше надо, что ли? Да. Куда еще больше? Нет, ты так огромный. Ну вот, и закончился наш сезон в 2021 году в деревне. Трава горит. Вань, ты в город хочешь ехать? Чуть-чуть. Чуть-чуть? Да. Ну-ка. Видите, пойдем. Ну-ка, пойдем. А ты, Саш, хочешь в город? Нет, конечно. Даже чуть-чуть? Там пандемия, я не еду. Понятно. Жарко. Ага, тепло. Погреть, а то тебе еще холодно, холодно. Конечно. Не лето уже. Ай.
Скоро уже снег обещают. Бабуля, Да, мой хороший? я вообще-то играю с жуком. Со шнурком? Нет, с жуком. С жуком? Где ты жука нашел? Вообще-то нет, вообще-то это просто игрушка. А, ну покажи жука своего. Ух ты, какой огромный. Не огромный, чуть-чуть игрушечный. Классный, Чуть-чуть да? настоящий. Похож на настоящего, да? Да, еще чуть-чуть вот так вот кусается. Кусается? Чуть-чуть вот так вот. Понятно. Чё-то Саша вся костер уползает. Ага. Вот огонь, вот огонь, Ну прям тепло, хорошо. вот огонь, вот огонь. Че, Ванчик, в костер будем прыгать? Или в костер? Нет, Дед, ты чё скажи? Он большой. ты чё, дед? Большой. Да? Да, Он чуть-чуть большой, да? да. Но он всего чуть-чуть же большой. Ау, Загорелся? вообще прям согрелся. Загорелся. И загорелся. Нет, не загорелся. Где? Телебом, телебом. Загорелся кошкин дом. Все? Где? Огонь поджег в Вань, скажи всем пока. стол. Ванечка, скажи всем пока. Всем пока. Всем пока, всем пока. Ну давайте еще снимем. До новых встреч, скажи. Давно вам встреч. Бабуль, давай еще снимем. Снимем еще что-нибудь, конечно, продолжение следует. Всем пока. На звездное небо похоже. На черные. Ночное? Да, черные. Угу. Как жук. Как мой жук. Как твой жук черная. Красиво. Вообще, никто не красивый. Он просто до мальчика.